Сегодня на ремонте у нас пилот, третье поколение, 2018 год. Приехал к нам на регулировку клапанов, предварительно помыли двигатель, отрегулируем клапана, заменим масло в моторе, масло в коробке с фильтрами, и автомобиль поедет в эксплуатацию. Напоминаю, что регулировка клапанов на Honda производится каждые 45 тысяч километров, либо 3 года, что наступит раньше. Так как хондовские двигатели почти все, некоторые современные имеют гидрокомпенсаторы, но почти все японские двигатели идут без гидрокомпенсаторов. Клапана надо регулировать обязательно. Приезжайте, ждем.